Данное уголовное дело сфабриковано исключительно с целью дальнейшего вмешательства в американские выборы и создания дискредитирующих фактов, юридически зафиксированных в системе, в судебной системе Украины, для последующего их предъявления в США для медийной атаки против Дональда Почему в этом сейчас заинтересован Зеленский, почему продолжается эта вакханалия, основанная на газетных вырезках и показаниях алкаша? Это продолжается потому, что Зеленский фактически на сегодня стал лидером европейского проекта антитрампа и предпринимает все шаги для того, чтобы война в Украине продолжалась. А для этого ему нужно подорвать мирные инициативы Трампа и обвинить его в работе на России. Что сейчас и пытаются делать связанные с офисом президента Украины Зеленского, масс-медиа, прокуратура, следственные органы и суд. Они пытаются обвинить Дональда Трампа в связях с Россией. И таким образом через это обвинение показать, что план из 28 пунктов, который сегодня обсуждается на мировом уровне, это план, который написан якобы в России. Он якобы в России написан, продвигается в интересах Российской Федерации. Почему он якобы продвигается в интересах Российской Федерации? Так вот же есть дело, которое показывает, что Дональд Трамп через российскую разведку и Дубинского пытался атаковать Джо Байдена в 2019-2020 годах. Это приюдиция, которая необходима для того, чтобы подрывать мирные инициативы и продолжать войну и мясорубку на территории Украины. Поэтому фальсифицируя это уголовное дело, и эти прокуроры, и эти судьи, с уважением в данной ситуации, принимают участие в продолжении кровавой бойни, которая происходит на территории Украины потому что они фактически являются острием проекта «Антитрамп», рулит которым Зеленский с Ермаком. И для них это сейчас вопрос личного выживания, потому что срыв мирных инициатив означает для них продолжение войны и означает для них продолжение их безграничной власти, которая ничем не ограничена. В стране, где отправляют в тюрьму людей за то, что они сняли военкомат, но при этом не открывают уголовные дела на народных депутатов, слуги народа типа Федиенко, который набил ракету Искандер на жилой дом в Тернополе, потому что показал завод, где производится какое-то радиоэлектронное оборудование. Этого они не видят. Они не видят, что Мендич сидит в офисе Деркача в 2025 году. Они этого не видят. Они видят только то, что интересует конкретно коррумпированную политическую систему Украины, а то, что она коррумпирована, это уже просто ну, определяющий факт. И это сейчас становится предметом торгов. Мы ведь все прекрасно понимаем, что пленки Миндича, ближайшего друга Зеленского, которые скрывают этот коррупционный гнойник, организованный Зеленским Ермаком Чумшовым Миндичем, которая за наворованные нас деньги с строит себе данных Это ведь пленки Набу, а Набу сотрудничает с кем, на базе чьей технических возможностей построены Набу? На базе ФБР ЦРУ. Так вот. Есть пленки Миннича, Унагури из специализированной антикоррупционной прокуратуры. А встречный удар, который готовит Зеленский, это дело против Трампа, которого пытаются вот через, ну как могут, правда, да, криво, косо, бьет головной огонь и гвозди, простите за выражение. но вот как могут, так и пытаются, другого у них варианта нет, предъявить Трампа обвинение в работе на российскую разведку. Обвинения в работе Трампа на российскую разведку уже неоднократно опровергнуто юридической системой США, и все, кто этими обвинениями занимается, сфальсифицированными в США, уже проходят по уголовным делам, будут допрашиваемы в Конгрессе, уже им присылаются повестки, выдвигаются обвинения. Безусловно, рано или поздно до Украины дойдет этот тренд. А коррупция Зеленского и воровство, оно Есть конкретная кража, конкретная день С рассылкой долей то в Израиль, Швейцарию в Москву. Это факт. А придуманное дело против Трампа это фальсификация. Тупая причем фальсификация, что очевидно. Поэтому я считаю, что вы, безусловно, можете принимать свои политически мотивированные решения, продолжать держать меня в СИЗО. Я нисколько не сомневаюсь в том, что эти решения будут вами приняты, этой коллегии. Ну, просто я прошу обратить ваше внимание на то, что вы все глубже и глубже запутываетесь в политический процесс, который, который вы уже не сможете дальше контролировать. Этот политический процесс, он намного выше, чем пятая служба СБУ, которая курирует вас, он намного важнее, чем избрание главы Шевченковского районного суда, которое состоится в конце января 2026 года. А, ну, Господин Слабодрев, насколько я знаю, претендует на то же главы Шевченковского районного суда. Это дело для него ну, важное, чтобы показать держать моего за все возможные бейцы и добиться успеха. Надеюсь, верю, желаю, если получится, да. Но просто дело в том, что этот процесс он выше вас. Это процесс, в который вы влезли, это процесс по дискредитации президента США с помощью фальсифицированного обвинения в связи с русской разведкой. Каким будет результат этой фальсификации, мне уже очевидно и сейчас, но вам будет очевидно, видимо, несколько позже. У меня все.